Ветер войны. Клятва. И та, что сегодня прощается с милым, пусть боль свою в силу она переплавит. Мы детям клянемся могилам, что нас покориться никто не заставит. Важно с девочками простились, на ходу целовали мать. Во все новое нарядились, как в солдатики шли играть. Ни плохих, ни хороших, ни средних. Все они по своим местам, где ни первых нет, ни последних. Все они опочили там. Первый дальнобойный в Ленинграде. И в пестрой суете людской все изменилось вдруг. Но это был не городской, да и не сельский звук. На грома дальнего раскат он, правда, был похож как брат. Но в громе влажность есть, высоких свежих облаков и вожделение лугов, веселых ливней весть. А этот был, как пекло, сух, и не хотел сметенный слух поверить потому, как расширялся он и рос, как равнодушно гибель нес ребенку моему. Птицы смерти в зените висят. Кто идет выручать Ленинград? Не шумите вокруг, он дышит. Он живой еще, он все слышит. Как на влажном Балтийском дне сыновья его стонут во сне. Как из недр его вопли хлеба до седьмого доходит небо. Отворите райскую дверь, помогите ему теперь. Мужество. Мы знаем, что ныне лежит на весах, и что совершается ныне. Час мужества пробил на наших часах, и мужество нас не покинет. Не страшно под пулями мертвыми лечь, не горько остаться без крова. И мы сохраним тебя, русская речь, великое русское слово. Свободным и чистым тебя пронесем, и внукам дадим, и от плена спасем навеки. 1. Щели в саду вырыты, не горят огни. Питерские сироты, детоньки мои. Под землей не дышится, боль сверлит висок. Сквозь бомбежку слышится детский голосок. 2. Постучи кулачком, я открою. Я тебе открывала всегда. Я теперь за высокой горою, за пустыней, за ветром и зноем, но тебя не предам никогда. Твоего я не слышала стона. Хлеба ты у меня не просил. Принеси же мне ветку клена или просто травинок зеленых, как ты прошлой весной приносил. Принеси же мне горсточку чистой нашей невской студеной воды. Из головки твоей золотистой я кровавые смою следы. Нокс. Статуя «Ночь» в летнем саду. Ноченька, в звездном покрывале, в траурных магах с бессонной совой. Доченька, как мы тебя укрывали свежей садовой землей. Пусты теперь Дионисовы чаши, заплаканы взоры любви. Это проходят над городом нашим страшные сестры твои. Победителям. Сзади Нарские были ворота, впереди была только смерть. Так советская шла пехота прямо в желтые жерла Берт. Вот о вас и напишут книжки, жизнь свою за други своя. Незатейливые парнишки, Ваньки, Васьки, Алешки, Гришки, внуки, братики, сыновья. А вы, мои друзья, последнего призыва, чтобы вас оплакивать мне жизнь сохранена. Над вашей памятью не стыть плакучей ивой, а крикнуть на весь мир все ваши имена. Да что там имена, захлопываю святцы, и на колени все, багровый хлынул свет. Рядами стройными проходят ленинградцы, живые с мертвыми, для Бога мертвых нет. Победа. 1. Славно начато славное дело, в грозном грохоте, в снежной пыли, где томится пречистое тело, оскверненной врагами земли. К нам оттуда родные березы тянут ветки и ждут, и зовут, и могучие Деды Морозы с нами сомкнутым строем идут. 2. Вспыхнул над молом первый маяк, других маяков предтеча. Заплакал и шапку снял моряк, что плавал в набитых смертью морях вдоль смерти и смерти навстречу. 3. Победа у наших стоит дверей, как гостю желанный встретим. Пусть женщины выше поднимут детей, спасенных от тысячи тысяч смертей. Так мы долгожданный ответим. Памяти друга. С. Б.
Р. И в день победы, нежный и туманный, когда заря, как зарево красна, вдовою у могилы безымянной хлопочет запоздалая весна. Она с колен подняться не спешит, дохнет на почку и траву погладит, и бабочку с плеча на землю ссадит, и первый одуванчик распушит. Справа раскинулись пустыри с древней, как мир, полоской зари. Слева, как виселицы, фонари. Раз, два, три. А надо всем еще галочий крик и помертвелого месяца лик совсем ни к чему возник. Это и жизни не той и не той. Это когда будет век золотой. Это когда окончится бой. Это когда я встречусь с тобой. Луна в зените. Г. Герус. Первое. Заснуть огорченный, проснуться влюбленный, увидеть, как красен мак. Какая-то сила сегодня входила в твое святилище, мрак. Мангалычий дворик, как дым твой горек, и как твой тополь высок. Шахерезада идет из сада, так вот ты какой восток. Второе. С грозных ли площадей Ленинграда или с блаженных литейских полей ты прислал мне такую прохладу, тополями украсил ограды и азийских светил мириады расстелил над печалью моей. Третье. Все опять возвратится ко мне, раскаленная ночь и томленье, словно Азия бредит во сне, халимы соловьиное пенье и библейских нарциссов цветенье, и незримое благословенье вечерком шелестнет по стране. Четвертое. И в памяти, словно в узорной укладке, седая улыбка всезнающих уст, могильные челмы, благородные складки и царственный карлик, гранатовый куст. Пятое. Третью весну встречаю вдали от Ленинграда. Третью, и кажется, мне она будет последней, но не забуду я никогда до часа смерти, как был отраден мне звук воды в тени древесной. Персик зацвел, а фиалок дым все благовонней. Кто мне посмеет сказать, что здесь я на чужбине? Шестое. Я не была здесь лет 700, но ничего не изменилось. Все так же льется Божья милость с непререкаемых высот. Все те же хоры звезд и вод, все так же своды неба черны, и так же ветер носит зерна, и ту же песню мать поет. Он прочен, мой азийский дом, и беспокоиться не надо. Еще приду, цвети, ограда, будь полон чистый водоем. Седьмое. Явление луны. А. Козловскому. Из перламутра и агата, из задымленного стекла, так неожиданно поката и так торжественно плыла, как будто лунная соната нам сразу путь пересекла. Восьмое. А. Ф. Козловскому. Как в трапезной скамейке стол, окно, с огромной серебристой луною мы кофе пьем и черное вино, мы музыкою бредим, все равно. И зацветает ветка над стеною, в изгнании сладость острая была, неповторимая, пожалуй, сладость, и родина сухого винограда нам мирное пристанище дала. Еще одно лирическое отступление. Все небо в рыжих голубях, решетки в окнах, дух гарема. Как почки набухает тема, мне не уехать без тебя, беглянка, беженка, поэма. Но верно вспомню на лету, как запылал Ташкент в цвету, весь белым пламенем объят. Горяч, пахуч, замысловат, невероятен. Так было в том году проклятом, когда опять мамзель Фифи хамила, как в 70-м, и мне переводить лютфи под огнедышащим закатом. И яблони, прости их, Боже, как от венца в любовной дроже, а рык на местном языке сегодня пущенный лепечет, а я дописываю нечет, опять в предпесенной тоске. До середины мне видна моя поэма, в ней прохладно, как в доме, где душистый мрак, и окна заперты от зноя, и где пока что нет героя, но кровлю кровью залил маг. Смерть. Первое. Я была на краю чего-то, чему верного нет названия, зазывающая дремота,
от себя самой ускользанье. Второе. А я уже стою на подступах к чему-то, что достается всем, но разную ценою. На этом корабле есть для меня каюта, и ветер в парусах, и страшная минута прощания с моей родной страною. Третье. И комната, в которой я болею, в последний раз болею на земле, как будто упирается в аллею высоких белоствольных тополей. А этот первый, этот самый главный, в величии своем самодержавный, но как заплещет, возликует он, когда, минуя тусклое оконце, моя душа взлетит, чтоб встретить солнце, и смертный уничтожит сон. Когда лежит луна ломчом чарджуйской дыни на краешке окна, и духота кругом, когда закрыта дверь и заколдован дом воздушной веткой голубых глициний, и в чашке глиняной холодная вода, и полотенце снег, и свечка восковая горит, как в детстве, мотыльков взывая. Грохочет тишина, моих не слыша слов. Тогда из черноты рембрандтовских углов склубится что-то вдруг и спрячется туда же. Но я не встрепенусь, не испугаюсь даже. Здесь одиночество меня поймало в сети. Хозяйкин черный кот глядит, как глаз столетий. И в зеркале двойник не хочет мне помочь. Я буду сладко спать, спокойной ночи, ночь. Это рыси глаза твои, Азия, что-то высмотрели во мне, что-то выдразнили подспудное и рожденное тишиной, и томительное, и трудное, как полдневный термесский зной. Словно вся пропамять в сознании раскаленной лавой текла, словно я свои же рыдания из чужих ладоней пила. Ташкент зацветает. Первое. Словно по чьему-то повелению сразу стало в городе светло. Это в каждый двор по привидению белому и легкому вошло. И дыхание их понятней слова, а подобие их обречено среди неба жгуче-голубого на рычное ложится дно. Второе. Я буду помнить звездный кров в сиянии вечных слав и маленьких баранчуков у чернокосых матерей на молодых руках. С самолета. Первое. На сотни верст, на сотни миль, на сотни километров лежала соль, шумел ковыль, чернели рощи кедров. Как в первый раз я на нее, на родину глядела, я знала, это все мое, душа моя и тело. Второе. Белым камнем тот день отмечу, когда я о победе пела, когда я победе навстречу, обгоняя солнце, летела. Третье. И весеннего аэродрома шелестит под ногой трава. Дома, дома, уже ли дома? Как все новое и как знакомо, и такая в сердце истома, сладко кружится голова. В свежем грохоте майского грома победительница Москва. Новоселье. Первое. Хозяйка. Е.С. Булгаковой. В этой горнице колдунья до меня жила одна. Тень ее еще видна. Накануне новолунья тень ее еще стоит у высокого порога, и уклончиво и строго на меня она глядит. Я сама не из таких, кто чужим подвластен чарам. Я сама, но, впрочем, даром тайн не выдаю своих. Второе. Гости. Ты пьян, и все равно пора на хаос. Состарившийся Дон Жуан и вновь помолодевший Фауст столкнулись у моих дверей из кабака и до свидания. Или это было лишь ветвей под черным ветром колыханья, зеленой магией лучей, как ядом залитых, и все же на двух знакомых мне людей до отвращения похожих. Третье. Измена. Не от того, что зеркало разбилось, не от того, что ветер выл в трубе, не от того, что в мысли о тебе уже чужое что-то просочилось, не от того, совсем не от того. Я на пороге встретила его. Четвертое. Встреча. Как будто страшной песенки веселенький припев идет по шаткой лесенке, разлуку одолев. Не я к нему, а он ко мне,
и голуби в окне, и двор в плюще, и ты в плаще, по слову моему. Не он ко мне, а я к нему, во тьму, во тьму, во тьму. Вереница четверостишей. Что войны, что чума, конец им виден скорый, им приговор почти произнесен. Но кто нас защитит от ужаса, который был бегом времени когда-то наречен? В каждом древе распятый Господь, в каждом колосе тело Христово, и молитвой пречистое слово исцеляет болящую плоть. К стихам. Вы так вели по бездорожью, как в мрак падучая звезда. Вы были горечью и ложью, а утешением никогда. Конец демона. Словно в рубль наш вдохновенный лунный луч тот профиль чертил, и поведал ветер блаженный то, что Лермонтов утаил. И было сердцу ничего не надо, когда пила я этот жгучий зной. Онегина воздушная громада, как облако, стояла надо мной. Взоры огненнее огня и усмешка Леля, не обманывай меня, 1 апреля. И на этом сквозняке исчезают мысли, чувства, даже вечное искусство нынче как-то налегке. Имя. Татарское, дремучее, пришло из ниоткуда. К любой беде липучее, само оно беда. И скупо оно, и богато, то сердце богатство таи. Что ты молчишь, виновата, глаза б не глядели мои. И слава лебедю плыла сквозь золотистый дым, а ты, любовь, всегда была отчаянием моим. О своем я уже не заплачу, но не видеть бы мне на земле золотое клеймо неудача на еще безмятежном челе. За такую скоморошину, откровенно говоря, мне свинцовую горошину ждать бы от секретаря. 3 осени. Мне летние просто невнятны улыбки, и тайны в зиме не найду, но я наблюдала почти без ошибки 3 осени в каждом году. И первое — праздничный беспорядок, вчерашнему лету назло. И листья летят, словно клочья тетрадок, и запах дымка так ладанно-сладок, все влажно, пестро и светло. И первыми в танец вступают березы, накинув сквозной убор, стряхнув в торопях мимолетные слезы на соседку через забор. Но это бывает чуть начата повесть, секунда, минута, и вот приходит вторая, бесстрастна, как совесть, мрачна, как воздушный налет. Все кажутся сразу бледнее и старше, разграблен летний уют, и труб золотых отдаленные марши в пахучем тумане плывут. И в волнах холодных его фимиама сокрыта высокая твердь, но ветер рванул, распахнулась, и прямо всем стало понятно — кончается драма, и это не 3 осень, а смерть. На Смоленском кладбище. Вот все, кого я на земле застала, был века прошлого дряхлеющий посев. Да, здесь кончалось все: обеды у Донона, интриги и чины, балет, текущий счет. На ветхом цоколе дворянская корона, и ржавый ангелок сухие слезы льет. Восток еще лежал непознанным пространством и громыхал вдали, как грозный вражий стан, а с запада несло викторианским чванством. Летели конфетти, и подвывал канкан.